Мій партнер програми, туристична фірма Героєм нашої сьогоднішньої програми буде відомий український співак Андрій Кравчук. Протягом тижня перебування в Анталії він спробує на собі усі переваги відпочинку у Туреччині, систему олинклюзів, місцевий хамам і ще багато чого цікавого. Тільки не плач, в Андрей Кравчук прилетел в Анталию и посылался у пятой зеркового отеля Алибей. Давайте подумаем, какая у него комната. Привет. Андрей, привет. Только собрался плавке Погода отличная, Проходи. Спасибо. Возможно. Не зря. Вот тоже Андрей рассказывает, что у тебя тут за комната. Да, мне кажется, в первую очередь надо смотреть на кровать. Кровать у меня лишь. Я думаю, что у меня сегодня хорошее и счастливое утро должно начаться, потому что утро в Анталии, в этом прекрасном городе Белике, я впервые. Надо загадать желание. Ну, угостил бы тебе, конечно, что-нибудь ага. не бара. А скажи, будь ласка, че ты вживы вчал ассортимент? Ну, ты знаешь, мне понравилось то, что все холодненькое остальное. Ага. кока-колки или водички? Ой, так, и с задоволением минеральной воды? Держи. Спасибо, спасибо. Андрей, скажи, а ты уже шел что у нас это по телевизору? Ты знаешь, да, есть даже несколько украинских каналов, есть русские каналы, в принципе, можно жить. Но самое главное, это хорошая погода, потому что для меня, наверное, на таком курортном месте, как Белек, интересует в первую очередь погода. Конечно, балкон очень красивый, и сразу открывается вид на весь город. Городок, даже не город, а этот... Рай такий туристичний. Ти вже все відділа здесь? так. Андрію, я вже була і на пляжі, і в басейні. І відвідала ресторан, і подивилася хамам. До речі, я ти... ще нічого не відділ. Меня жде только сейчас. Так, це тебе очікує, тому що саме сьогодні ми тебе запрошуємо на турецьку баню до хамаму. Круто. Готель Алібей виявився досить незвичним і не схожим на жоден з інших місцевих готелів, які нам доводилося бачити. Він складається із 14 окремих корпусів, що побудовані в староосманському стилі. Висота кожного не більше трьох поверхів, дерев'яні балкони з вишуканим різбленням, блакитні кахлі фонтанів. Усе це створює враження, що ви опинилися у далекому середньовіччі. Туристам спочатку доводиться нелегко. Аби відшукати свій корпус і не загубитися на території. Біля кожного з корпусів є спеціальні карти схеми з відміткою, де ви знаходитесь. Але найбільшою принадою готелю є безумовно його територія, де ростуть величезні пальми висотою у декілька метрів. своє знайомство з готелем наш герой Андрій Кравчук вирішив розпочати з місцевого спа-центру. Добрий вечір. Привіт. Чим можна вам допомогти? Інтересно знати все про спа. О спа, спа. значить? О турецькому спа. Я вам пропоную до загару, до інших процедур. Заняться с хамамом, убрать старый слой, роговелую кожи, Это пилинг, пенный массаж. А какая температура в хамаме? Температура 35 градусов максимум в хамаме. Была. То есть для сердца никаких, для, сердца для любого никаких, человека, у которого болит никаких, сердце, никаких, никаких проблем? проблем. Нету. А скажи, пожалуйста, используют арома какие-то, масла вот во время да, хамама? Да, ароматические, ароматические свечи у нас есть, есть э, ароматический запах. И вам будут делать пеной, чисто ароматической пеной значит, из оливкового мыла. А из чего делается эта пена? О, оливковое мыло. Оливковое, оливковое мыло. мыло. Очень простые. Слова. Я... Прежде чем завтра утром я пойду на пляж, мне дали отличный совет. Сходить в турецкий хамам. Снять роговелый слой кожи, для того, чтобы был молодой, здоровый и красивый. И всех приглашаю вместе со мной в хамам. Вперед! Всегда, всегда и вон, и без тебя. Я никогда не думал, что такие ощущения вот в Хамале настолько приятные. Особенно вода, очень горячая, э, вот мрамор этот, на котором я лежу. Но ощущения великолепные. Я думаю, что перед пляжем снять эту кожу и для того, чтобы потом было новое, замечательно. По ощущениям, скажем так, ну как будто меня царапают чем-то. Наверное, так надо. Моё, как рингтон, Если есть в жизни прикосновение вот пены, как говорят бабочка крылышками, да, вот прикасается к человеку, то у меня есть такое ощущение, что вот эта пена, это просто как будто крылья бабочки. Но может быть это только мне так -то кажется. Вам надо попробовать тоже. Красно, як в районі. Всім рекомендую. Андрій, я знаю, що ти дуже любиш їздити і подорожувати по різних країнах. Яка країна тебе вразила і що тобі сподобалось? Ти знаєш, в принципі, більше всіх стран на землі я люблю Україну. Тому що це страна, в країна є. В принципе, все, что хочешь, начиная от моря, заканчивая горами. И, в принципе, всегда ценю те страны, где можно получить такой же спектр удовольствия, как в нашей Украине. Например, мне очень нравятся африканские страны – Марокко, Тунис. Э, это для отдыха. Мне нравится Италия, Флоренция, Тоскана для ярких впечатлений э, о культуре, о истории не только, предположим, итальянской, да, но вообще мировой. Мне интересна Америка, в которой я ни разу не был и думаю, что, может быть, в этом году осуществлю эту поездку. Андрей, я знаю еще дуже цікаву историю с тобой трапилась в Италии, когда ты завітав до Флоренции в ночи, и были зачинены в те рестораны, но вы очень хотели есть. Расскажи, пожалуйста. Это была очень яркая история с моими подружками берлинскими. Мы э, решили узнать все-таки, что такое возрождение по-настоящему, ренессанс, и поехали во Флоренцию. Приехали где-то около часа ночи, все закрыто, рестораны закрыты, а есть хочется невероятно, потому что уехали мы на машине. И вот моя песня «Дивлюсь на небо» помогла нам поесть. Потому что я э, разговорился с итальянцами возле закрытого ресторана. Они говорят, чем ты занимаешься, откуда ты, Украина. Они очень обрадовались, украинцев в Италии много. Э, поешь, а спой. И я запел «Давлюсь на небо» так громко, на всю эту узкую флорентийскую улицу. И они тут же открыли ресторан, накормили нас всех. Причем, признаюсь тебе, что это был самый вкусный ужин, который у меня был за все это путешествие. Андрей, зазвучай, как ты любишь отпочевать? Я люблю активный отдых, серфинг мне нравится, и книги. Я люблю читать и на отдыхе валяться на пляже, и доска. В принципе, люблю активный отдых, но... Не знаю, в каждый раз по-разному. Все зависит от места, в которое я приезжаю. Например, если это места, где есть музеи, то я с огромным удовольствием пойду посмотрю живопись, скульптуру, как-то буду развивать свою интеллектуальную сущность. А у Туреччины ты первый раз? Я был один раз в Стамбулі, але на курортном побережье побережжі, я вперше. Розкажи, чи подобається тобі ця країна і що ти можеш побажати людям, які збираються на відпочинок до Туреччини? Ну, в принципе, в первую очередь, это крем против того, чтобы сгореть. Потому что солнце в Турции очень активное, Средиземноморье. Э, вот это. Э, с точки зрения еды и сервиса здесь все на высшем уровне, потому что люди беспокоятся о том, чтобы к ним приезжали гости. Поэтому, в общем, от обслуживания до аниматоров все улыбаются, все, в общем, очень доброжелательные. И, не знаю, главный совет, когда человек идет отдыхать, это настроиться на отдых, а не на капризы, не на претензии, а на отдых. Потому что если человек изначально ставит перед собой цель отдохнуть, он эту цель достигнет. Он будет купаться в бассейне, он пойдет на море, он поедет в город, он поедет на рынок, он пойдет в хамам, у него есть все, что ему нужно. Наступного дня Андрій Кравчук продовжив своє знайомство з місцевими традиціями та особливостями турецького all-інклюзіу. Об'єктом його уваги цього разу став місцевий ресторан. Ми готуємо рибу по турецькому рецепту. Я сподіваюся, що це буде невероятно вкусно. Риба свіжа. її виловили в Средиземного моря буквально час тому назад. Так говорить повар, по Это Грибы. Да. да. Шампиньон. Шампиньон. Много, мало класть. Сколько? Еще, да? Пахнет, друзья, так вкусно, что я уже готов есть прямо сейчас. Друзья, вот скажу вам честно, даже перевести не знаю. Вот рассказывают, что это абсолютно турецкий секрет. Что такое белое, очень напоминает сливки тоже. Сколько класть? А. Это тайна этого блюда, понимаете? Вот надо точно назвать, знать название, потому что если мы будем его знать, мы сможем готовить его и в Украине. Вообще, друзья, скажу вам, что овощи, и фрукты и все, что связано с зеленью, в Турции прекрасный Климат, классно, растет, все замечательно. Когда Средиземное море дарит такие прекрасные продукты, такую рыбу, я не знаю, мне кажется, лучшего не придумаешь, потому что это очень полезно, это фосфор, лучше будем все соображать. Так что вперед в Турцию кушать рыбу. У Туреччині вам не дадуть нудьгувати. Тут пропонують безліч розваг у готелі, а ще більше двадцяти екскурсій. Сьогодні Андрій Кравчук вирушає на рафтинг. Утро і я збираюся на рафтинг. Спуск по горній рік тисячі метрів над уровнем моря. Говорять, ми увидимо мост, який построил Олександр Македонський. Десятки тисяч туристів з усієї Анталії щодня вирушають на рафтинг до одного місця каньйону річки Копрючай. 15 її кілометрів використовуються виключно для потреб туристів. Сьогодні тут створено національний парк, дивовижна природа, реліктові ліси та яскраво бірюзового кольору вода. Усе це створює неповторне враження. Але перед початком сплаву кожна група має пройти суворий інструктаж. Інструктаж получен. рафтинг почнеться через несколько мінут. Всім удачі! Пороги не такие тяжелые, как были перед этим, но я думаю, что впереди нас ждет еще масса интересных впечатлений. Третий день перебывания у Туреччине налаштував Андрія Кравчука на философский лад. Местная природа, теплое море, гостинность местных жителей сделали свою справу. Самое главное, мне кажется, это зеленые посадки, потому что когда попадаешь в курортный теплый, жаркий, я бы сказал, город, очень хочется спрятаться в тени. Мне очень нравится здесь природа эвкалипты. Для вокалиста это вообще очень важно, потому что подышать эвкалиптами. Это очень хорошо. Архитектура, ну не знаю, я не очень большой ценитель арабской архитектуры, но здесь я, я явно чувствую марокканский стиль. Я не знаю, может быть, марокканский и турецкий это одно и то же, но мне очень нравится кафель, все эти э, синие плитки, которые здесь есть повсюду. И, конечно, это очень стильно, потому что даже кофе мы пьем в таких чашках в такой же самой расцветки, как мой арабский браслет. Поэтому ну, я надеюсь, что все, кто э, когда-нибудь попадут в Турцию, они сделают собственные выводы об этой стране, об этом курорте, потому что все это очень индивидуально, и каждому нравится что-то свое. И кому-то нравится вот каркаде, которая здесь растет. Видите, из него можно чай сделать, из этих э, цветочков его и делают. Я думаю, не обидится, если я сорву один. Правда? Такие цветы дарят влюбленным на Кубе. Я вам, дорогие телезрители, дарю этот цветок и желаю всего самого-самого приятного.